Нам обещали дожди и грозы. Сейчас палит солнце. В Москве нереальная жара. И вот прошла туча грозовая над Москвой. Но вот скажите мне, пожалуйста, где вот... Почему это центр, да? Ну, почему какие-то районы заливаются прямо вот под крышку, не знаю, аккумуляторов в машинах, а у нас, ну, полил он, полил. Ну, хорошо, если землю смочил. Вот где вот эти вот грозовые тучи? Здесь вообще черепашки ниндзя, гляньте, пробиваются из подземелья. Я не понимаю, где льются эти дожди, честно. У кого, вот скажите мне в Москве, у кого лились? Напишите, пожалуйста, районы.